Сказка «Кто стучит?». В лесу, в маленьком покосившемся домике, жила старушка. Чтобы как-нибудь прокормиться, она собирала хворост и продавала его в деревне. Старушка жила одна, боялась воров и на ночь крепко запирала дверь и окна. Как-то ночью шел сильный дождь. Старая избенка дрожала от раскатов грома. Было очень холодно. Старушка сидела у огня. Вдруг раздался сильный стук в дверь. Старушка испугалась, подошла к двери и спросила: «Кто там?» «Откройте, пожалуйста», — ответил снаружи чей-то голос. «Я заблудился в лесу, весь вымок и дрожу от холода». «Кто вы такой? Хосе?» Старушка была глуховата. Она переспросила: «Как вы сказали?» Путник, думая, что она хочет знать его полное имя, громко прокричал: «Хосе Мария Андерс Флорес Фернандес». Услышав столько имен, старушка совсем перепугалась. «Ступайте своей дорогой», — сказала она. «Мой дом очень маленький, в нем не поместится столько людей».